Добрый день, дорогие друзья! Сегодня вы находитесь на канале Юрий Гор и у нас маленький обзор Powerbank. Вот здесь у нас он представленный. Фирма Titanium. Скажем так, это как а торговая марка, это Видекс. Вот здесь он у нас представленный. Вот это его коробочка. Пользуюсь я таким Powerbank уже, скажем так, несколько месяцев и решил поделиться информацией и опытом. Работает с этим пауэрбанком. В связи с тем, что идет постоянное отключение электроэнергии. И заряда, и заряда аккумулятора мобильного телефона, смартфона надолго не хватает. Он меня очень выручает. В моменты, когда появляется электроэнергия в розетке, он успевает зарядиться. И соответственно, когда не хватает энергии самого телефона, от него можно питаться или подзаряжать. Вот здесь он у нас представленный. Вот, значит, смотрите. Здесь краткая характеристика. Вот на рисунке он нарисован, рядом лежит то, что есть в середине. Значит, смотрите, он у нас на 20 мА, то бишь на 20 ампер часов. Так, вот здесь есть. Дальше, два USB разъема. Дальше, микро USB и разъем Type-C. Плюс здесь показано, что у нас дисплей. Значит, 100% это заряд аккумулятора. А аккумулятор в среднем здесь идет э, литий-ионный. Ну, скажем так, надежный, неплохое качество, долго держит, быстро заряжается, э, стоит на сегодняшний момент порядка э, 1200 гривен. Ну, скажем так, это уже не такие большие деньги. Вот здесь, видите, то же самое. Можно посмотреть QR-код, тоже вот на обороте, на коробочке, тоже паспортные данные. Вы ними можете ознакомиться, просмотреть, что она собой представляет. То есть, вещь надежная и очень удобная. И мы вот, смотрите, на, сбоку здесь у нас все эти разъемы представлены, плюс кнопка включения. Вот видите, сейчас в данный момент здесь показано, заряд внутреннего аккумулятора 82%, что очень удобно. В связи с тем, что вот, мне попадались повербанки, которые не имеют, э, таблок высвечивается, и до конца понять степень заряда аккумулятора непонятно. Здесь в данный момент мы можем судить, по данным, которые высвечиваются на табло, что он насколько заряжен. Видите? То есть он небольшой, удобный. Дальше здесь наоборот, но ну, я думаю, вряд ли оно тут, скажем так, мелко написано. И, э, скажем так, серой краской не сильно видно, что прочитать. Но оно повторяет то же самое, что и на коробке. Все паспортные данные данного павербанка. Так что. Он у меня очень выручает, очень надежный, очень хороший. Я, кстати, могу сказать, рекомендую, очень полезен для использования и для покупки. Не пожалеете. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал. До свидания.